Ну и всем привет, дорогие друзья, с вами я, Семен. Сегодня я буду проверять мой самый любимый баг в первой главе Метели. Да, я этот баг уже делал очень давно. Вот, в принципе, давайте его проверим. Это мой самый любимый баг. Вот, сейчас я вам, друзья, его покажу. Так, пароль у нас какой на всякий случай? Так, 3, 4, 7, 8. 3, 4, 7, 8. Тестим. Раз, два, три. Да, какого черта? Все, изоленту стали, погнали. Так, 3, 4, 7, 8, да? Так, давай, давай, давай. Так, 3, 4, 7, 8. Будем тестить этот баг. Да! Офигеть. Смотрите, этот баг, вот он. Мы садимся вот здесь, вот, видите, дверь? Мы вот возле этой двери вот здесь вот садимся и ждем нашего маньячка. Ага. Попался. Вот, друзья, в принципе, этот баг вот работает, как мы можем заметить, да. Офигеть. Да, это мой самый любимый баг. То есть мы садимся возле вот этой вот двери. Прям вот здесь вот садимся. Между дверью и вот этой вот раковиной. И маньяк тут у нас тупо ползает. Видите? Да, это самый лучший баг, мне кажется, в первой главе Метели. Видите, обратите внимание, у маньяка ботинок проходит вообще сквозь пол. Вот он наш чумной доктор, друзья. Смотрите, жесть какая. Да, это мой самый, друзья, любимый баг в игре Метель. Смотрите, прикольно, да? Вау. Вот это, друзья, прям стиль. Здорово. О, отверточка есть, забавно, спасибо. Отвертка. Здорово, чувак. Так, ну-ка, давайте встанем. А если мы встанем, он нас убивает, друзья. Да. Ну, давайте проверим еще офигенную еще. Этот же баг, только давайте, смотрите, как сделаем. Смотрите, друзья, как с вами сейчас поступим на данный момент. Тут у нас что, болторез? Нет, жалко. Я просто привык, что у нас там респаун болтореза обычно. Так, о, кстати, вот это хороший респаун. Я его обожаю, друзья. Я реально, друзья, обожаю этот вот респаун. Смотрите, друзья. Сейчас будем проверять этот баг чуть по-другому. Что это за шум? Так, давайте, раз, два, три. Шо? 3, 4, 7, 8. Я вроде бы, друзья, здесь все закрыл, все в порядке вроде бы, да? Да, вроде бы, друзья, все на месте. Все на месте. Видимо, показалось. Давай, приходи. Здорово. Обожаю нашего маньяка на самом деле. Что-то здесь не так. Такой парень, друзья, крутой, смотрите. Видимо, показалось. Ну, долбильник, конечно, больше, чем у лося. Так, окей, смотрите. Давайте будем этот баг реально чуть по-другому тестить. Так, здесь я, блин, открывал все, елки-палки, запутался уже тут 1000 раз. Так, открываем дверь, смотрите. Нам нужно отодвинуть вот эту вот штуку. Сейчас, секунда. Хорошо, все в порядке, болторезик здесь. Так, о, даже лом есть, слушайте, друзья. Сейчас вообще будет прикол, сейчас я вам один вообще такой прикол покажу. То есть этот баг, но вообще топовый. Смотрите, сейчас, секунда. Так, ставим раз, дальше отколупываем. 2. Скобы отколупни, спасибо. Хорошо. Ну, это, друзья, просто какая-то жесть. Ой, блин, что вылезла эта фигня? Черт. Что это за шум? Что это за шум? Смотрите, сейчас вообще, друзья, сейчас будет самый настоящий прикол. Сейчас реально, друзья, такая жесть будет. Ага! Попался! Смотрите, друзья, вообще жесть. Отодвигаем. Да, реально, смотрите, отодвигаем прям при нем эту штуку. Смотрите, друзья, эту раковину прям при нем отодвигаем. И давайте при нем еще разобьем стенку. Вообще жесть, видали прикол? И он все равно ползает. Можно как-нибудь его тут обойти? Нет? Смотрите, видите, он меня здесь зажал. Все, я здесь ни хрена больше не сделаю. Он меня, друзья, зажал. Все, меня нету.
Да блин, дай мне пройти. Отодвиньте, пожалуйста, молодой человек. Да. Это, конечно, жесть. Да? Вот как вот мне теперь пройти? Вот не пройти, не проехать, блин. Улегся. Молодой человек. И резко давай сядем, блин. Не получится. Жесть. Ладно, друзья, такой баг. Надеюсь, вам понравилось это видео. С вами был я, Семен. Да, вы лучшие, друзья. Всем удачи. Ну и всем пока. Нужно выбираться отсюда. Моток здесь? Нет. Все, друзья, вы лучшие. Всем удачи, друзья. Всем пока-пока. Хорошая погодка на улице.